На заседании Сухумского городского собрания 24 декабря был принят в первом чтении проект бюджета столицы на 2026 год. Проект представил начальник управления финансов городадминистрации Алхас Лагвилава. В проекте бюджета прогнозируется поступление налоговых и неналоговых доходов в сумме 2 миллиарда 257 миллионов 789 тысяч рублей. Он подчеркнул, что проект бюджета формировался на основе прогноза социально-экономического развития города. Лагвилава представил депутатам подробную информацию об основных характеристиках проекта бюджета на следующий год, к которым относится объем доходов, расходов и межбюджетных трансфертов. Рост поступлений налогов связан с ростом деловой активности населения и развитием малого и среднего предпринимательства в городе, а также с хорошей работой налоговиков, говорит Лагвилава. Поэтому такой рост в размере 175 миллионов. Мы его, в принципе, согласовывали с администратором доходов. Да, и у нас самый главный администратор доходов – это налоговая служба. И мы надеемся, что они смогут эту цифру осилить, как говорится, и собрать в полном объеме. В этот год идет очень тяжело, идет исполнение бюджета на сегодняшний день. Но мы надеемся, что наша налоговая служба выполнит плановые показатели 2025 года. Но нам еще чуть не хватает денег, чтобы его исполнить, этот план 2025 года. Говоря о доходах, Алхас Лагвилава подчеркнул, что в структуре бюджета на налоговые доходы приходится более 95%. Основными источниками налоговых поступлений являются подоходный налог, составляющий 52,7%, налог на прибыль предприятий и организаций почти 35%, спецналог 3,6%, налог на имущество 3,5%, акцизы 3%. К неналоговым доходам относится государственная пошлина. Она предусматривается в размере 100 тысяч в год. И доходы от использования имущества, находящегося в государственной собственности. Это в виде арендной платы за передачу в возмездное пользование муниципального имущества в размере 3 миллионов рублей. Также есть статья доходов, доходы, полученные от приватизации муниципальной собственности. Здесь сумма предусматривается 11 миллионов 964 тысячи рублей на год. 4 миллиона рублей предусматривается от доходов от продажи гражданам в частную собственность жилья из государственного жилищного фонда. Это вот, если выкуп квартиры, если можно сказать так, просто. Также еще есть 800 тысяч за размещение наружной рекламы в виде отдельно стоящих конструкций, патентные пошлины, которые выдает наше управление экономики, департамент, вернее, экономики, 1 миллион рублей. 200 тысяч плата за выдачу свидетельства о внесении в реестр собственности. Межбюджетный трансферт планируется на уровне 81 миллиона 209 тысяч рублей, в том числе дотации из республиканского бюджета 10 миллионов рублей, а также предусмотрены субсидии из республиканского бюджета, софинансирование заработной платы отдельным категориям работников бюджетной сферы. Увеличение расходов. Образование на 61,3 миллиона рублей, здравоохранение на 42,6 миллиона рублей, физическая культура и спорт на 19,9 миллиона рублей, культура на 3,9 миллиона рублей. Что касается расходов, то их объем на 2026 год составит 2 миллиарда 338 миллионов 999 тысяч рублей, что на 40 миллионов 263 тысячи рублей меньше уточненных показателей 2025 года. По словам председателя Сухумского горсобрания Дмитрия Осия, больше половины расходов – это заработная плата, а хотелось бы, чтобы заработки города шли на его развитие. Бюджет города Сухум в размере 2 миллиардов 338 миллионов рублей кажется большой, но если начать в нем разбираться, 52, как Алхас Викторович сказал, 52,5% уходит только на заработную плату, это 1 миллиард 230 миллионов рублей. На развитие у нас фактически по 0402 строительства 120 миллионов рублей. Это смешная сумма на такой большой город. Появятся новые статьи расходов на содержание парковых зон в разных районах столицы. По словам Дмитрия Осия, теперь уборкой территорий будут заниматься не частные компании, а структуры администрации города. Все контракты, которые были с частными фирмами, они с 2026 года аннулированы. Всем будет заниматься структуры города Сухум. На самом деле, на мой взгляд, это решение правильное. Теперь мы будем понимать в любом случае, с кого требовать, и жители будут понимать, с кого точно требовать, при том, когда в том или ином месте происходит уборка не на том уровне, на котором положено, тогда у нас
есть четкое понимание, что за все отвечает администрация города, и с ней можно разговаривать. Увеличатся расходы города на утилизацию мусора. 102 миллиона предусмотрены на эти цели. По словам Дмитрия Осия, эта ситуация требует особого внимания, так как вывоз бытовых отходов из Сухума в ГАЛ не самое лучшее решение проблемы. Ежегодно растут суммы на вывоз мусора, это нас не может не пугать. Генерация самого ТБО в нашем городе, она растет. Надеемся, это связано с улучшением благосостояния наших граждан. Ну, утверждать тоже никаких факторов нету для утверждения этому. 102 миллиона – огромная сумма. Мы очень сильно рассчитывали, что Гуль-Рипская ТБО станция, да, что она начнет работать. Насколько я знаю, было на высшем уровне принято решение, что Гуль-Рипский полигон будет обслуживать только Гуль-Рипский мусор. Соответственно, нам приходится также вывозить все в Гальский район. Это ситуация та, которую надо дорабатывать. Есть определенные предложения, чтобы найти место в Сухумском районе, потому что такие средства, которые видим, 102 миллиона, на самом деле это еще больше сумма. Мы здесь не закладываем деньги, которые уходят на амортизацию оборудования, которое ездит 2 раза в день. Дмитрий Осия также поднял вопрос выплат пособий отдельным категориям граждан. По его словам, сухумские пособия в разы выше республиканских, и те, кто имеет на них право, прописываются в Сухуме, чтобы их получать. Он предложил ввести ценз оседлости. Те, кто пропишется в Сухуме в 2026 году, не будет иметь права на эти пособия до достижения определенного срока проживания в столице. По некоторым выплатам мы платим нашим согражданам в несколько раз больше, чем платит республиканский бюджет. И из-за этого огромное количество наших граждан, тоже, которым тоже хочется помочь, но которые не прописаны были в Сухуме, а с других районов Республики Абхазия, начинают прописываться у своих родственников, у друзей, чтобы получать данные пособия. Конечно же, мы им хотим помочь. Это разговора нет, это, наверное, не от хорошей жизни они такое делают. Но, к сожалению, наш бюджет уже не справляется с нагрузкой, которая происходит. Вернее, он справляется, но скорость, которую мы поднимаем нашим гражданам, нашим сухумцам, да, она заметно упала. В этой связи совместно с Комиссией по социальной политике и здравоохранению будем выходить с предложением о том, что с 2026 года мы поставим своеобразный ценз оседлости, и для коллег, которые будут прописываться в городе Сухум с 2026 года, данные выплаты не будут производиться после определенного количества лет прожития в Сухуме. Депутаты городского собрания пришли к выводу, что им необходимо дополнительно обсудить и уточнить многие статьи расходов на 2026 год. Поэтому бюджет столицы приняли в первом чтении. Он еще будет дорабатываться. Марьяна Котова, Евгений Сильченко, Абаза ТВ.